Це проєкт новини Лайф. Мене звуть Анастасія Рвачова. Вітаю. Ми зараз знаходимося на Black Sea Security Forum. Про політичну ситуацію в Грузії і як це може позначитися на Україні, а також про російські кораблі у Чорному морі. Ми поговоримо з екс-прем'єр-міністром Грузії Георгі Барамідзе. Ну, звісно, Ситуація не легка, але Україна по сюрпризу для всього світу, мабуть, смогла с практически без флота выгнать российских оккупантов с побережья Черного моря, которое близко к Украине, и практически российский флот находится в заточении каких-то своих гаванях и портах, которые они до сих пор используют. К сожалению, это касается и э, оккупированных территорий Грузии, где они хотят тоже э, пристроить свои э, корабли в Сухуми, в Очамчире. Но я думаю, что абсолютно нормально, что Украина продолжает свою героическую борьбу против российского оккупационного флота. И это будет везде, где эти оккупанты будут находиться, невзирая э, на название порта. И э, я абсолютно уверен, что с помощью наших друзей э, Украина будет э, развивать свой э, потенциал, свой потенциал э, дроновый и другой, э, который не дает э, российскому оккупационному флоту развернуться и э, достигать те цели, цели которые... Э, для них были важны. И сейчас абсолютно ясно, что Украина перемогла э, российский флот. Это абсолютное чудо, что произошло. И я думаю, что это все должно за завершиться полным разгромом э, как такового э, российского имперского флота. Все эти корабли Российской империи нужно топить и уничтожать. Другого выхода, другого метода э, Борьбы против оккупантов никто еще не придумал. Тем более против такого э, зверского, абсолютно не цивилизованного, э, потому что в войне тоже есть какие-то законы. А Путин и путиновская Россия никакие законы даже военного времени не уважают. Поэтому вот как Гитлеровскую Германию бил весь мир, цивилизованный мир, и бил его до конца, пока э, полностью не искоренили вот э, этот вермахт э, э, гитлеровский. Вот так нужно бить до конца, э, чтобы путиновская власть и путиновский флот и путиновская армия не существовала вообще как угроза не только Украине, не только Грузии, не только э, государству Восточной Европы, но и всему миру. Поэтому их надо бить до конца. И это обязательно, я уверен, случится, конечно, с помощью наших друзей, но это все, к сожалению, опять же, на плечах украинского народа и всех, кто сейчас воюет на фронтах Украины. В том числе к моему, моей гордости, в том числе и грузин, которые и грузинскому легиону и других подразделениях граждан Грузии, которые борются в Украине, но борются против нашего общего рога Путина и путинизма, и путина, путиновской России. Они еще подготавливают эти партии, но они должны знать, что где бы они ни находились. на оккупированные территории какой страны, там это оккупированный Крым, оккупированная Грузия или э, другие порты, они являются законными целями для украинской армии, для украинского флота. Конечно, давнейшая, давнейшая цель России ⁇ раздробить Грузию, э, стравить грузин э, между собой. Э, для того, чтобы Грузия не была сильной демократической э, государством, которое э, на основе воли нашего народа хочет стать членом Евросоюза, как Украина, так и НАТО э, вместе с Украиной. Поэтому для, для России это абсолютно неприемлемо. Для путиновской имперской России неприемлемо, а то Демократическая Грузия, как же, так же как и Украина, так же как и Финляндия или Швеция никак не угрожают безопасности объективно Российской Федерации, если она сама не угрожает нашей безопасности. Поэтому они, естественно, стараются расшатать ситуацию, используя свою пятую колонну в виде правительства под руководством или контролируемым олигархом Иванишвили. И они сейчас вот пошли в этом направлении, так сказать, ва банк Но они получили очень серьезный отпор от грузинского общества. И я думаю, что 26 октября этого года, когда у нас будут парламентские выборы, они получат окончательный сказать, ответ от грузинского народа, который их выкинет с правительства. И у нас в Грузии будет прозападная, патриотичная коалиция Партії, які будуть немедленно возвращати Грузію на путь інтеграції вступленні прямо скажу, не тільки інтеграції Сівросоюз, а також і Севератлантійський альянс. Про можливі зміни та політичні настрої в Грузії на сьогоднішній день ми поговорили з екс-прем'єр-міністром Георгій Барамідзе. Ви дивилися проєкт новини Лайф. Підписуйтеся на нас, щоб бути в курсі усіх актуальних подій.